Всем привет, дорогие друзья! С вами Dota TV. Это видео я пересниму кучера. И вот на этот раз я его сниму нормально. Ну, в принципе, если оно попало на YouTube, то оно нормально. Итак, вот это я бегаю. Нет, не по ступенькам, ну, вы поняли, по камину. Я уже переснимал раз, два, три, четыре, 5 раз я переснимал. Нет, 6. Я один камин убрал. Вот тут он стоял. Вот, и вот, в принципе, наконец я еще раз переснимываю. Вот, и это Майнкрафт, механизмы. Чтобы сделать такой камин, вырываем ямку в 3 блока, ставим здесь липкий поршень, здесь ставим адский камень, здесь ставим кирпичи, ну или кирпичные блоки. Ну, можно из другого блока сделать, не именно из кирпичей. Потом здесь ставим 2 кирпича, и здесь ставим не вот так вот ставим, а ставим вот так вот. Потом берем здесь, ставим раздатчик на нашем, как его назвать, да, точно, поршень. На нашем поршне. Туда загружаем огненные шары, потом ставим вот так вот редстоун, потом ставим блок, потом на него надавливаем редстоунами, он пересекается и как бы падает вот на наш раздатчик. Можно также другим методом. Убираем, зажимаем Shift и нажимаем, у нас все устраивается. Здесь делаем декорацию, железные прутья, вот так вот, и все готово. Это просто вот декорации, ступеньки для декорации. Все, наш камин работает. Горит, будет гореть вечно, если вы, конечно, не будете. Конечно, он будет гореть вечно, если вы не будете делать вот так вот. К примеру, вот так. Он даже не успевает загораться. Если вы не будете тушить, то тогда, естественно, все будет нормально. Вот. Ну и, в принципе, дорогие друзья, с вами был Dota TV. Подпишись на мой канал. Поставь-ка лайку, дружок. Да блин, ну поставь, пожалуйста, бро. И пока.